Вот пару месяцев назад сеял львиный зев, вот он зацвел. Сеял как цвет фуксии. Цветки цвета фуксии, в общем. Не знаю, как они правильно называются, но, в общем, получилось в итоге вот. Все разные переопылились. Ну, это не очень плохо. Ну, как я немножко разочарован. Все-таки надеялся, что будет соответствовать цвету, но ну и так неплохо. Зато зацветают быстро. Всего 2,5 месяца и уже вот он цветет. Конечно, в маленьком стаканчике. Тут объем такой не очень. Очень приятный запах. Пахнет как цветки робинии белой, лжеакации. Вот точь-точь запах, точно такой же. Хочется прямо его съесть. Этот цветок. Возможно, он даже по вкусу такой же. Но пробовать я не хочу. Но этот. Ну, в принципе, цвет это тот же, ну, как, вот они пахнут вот таким цветом. Эти пахнут этим цветом, эти пахнут белым цветом, эти пахнут вот таким вот, как вот фиолетово-розовый, ближе к розовому, наверное. Вот, у каждого цвета свой запах.